Всем привет! Вы слышите Алексея Халецкого, который продолжает проходить The Outer Worlds. Свежую игру от... Хотел сказать от Bethesda. Нет, от Obsidian, конечно. Bethesda может только выпускать игры, чтобы баблишко заработать. Я вообще не понимаю. Мне в комментариях написали, как... Леша, как ты можешь это говно играть? Это лайтовый Fallout? Ну, во-первых, нет. Во-вторых, как могут в Fallout 76 кто-то играть? А это типичный, как бы, New Vegas, который не Bethesda делала, а как раз Obsidian. И это более, кстати, динамичный, что ли, New Vegas. Ладно, давайте, значит, поговорим здесь. Так, тут у нас стоит Элли. I'm sorry. Am I causing a scene? See, Umfuru, we could have avoided all this unpleasantness if you just let me talk to Jesse in the first place. Что случилось с твоей подругой? Let me get one thing straight. Jesse and I are not friends. I just owe her, okay? Okay. As for the rest, I'm trying to figure that out. All I know is that she's been here too long, and she's apparently not receiving visitors. Постой, но тебе даже не нравится, но ты все равно хочешь ее навестить? Like, ну да. Но зачем? Like I said, Jesse did me a favor, and now I owe her one. Mm-hmm. I just don't like to leave a debt unpaid, that's all. Может, я попробую проведать Джесси? Be my guest. О. If you know something I don't about dealing with hospital bureaucracy, I'll be impressed. Так, квестик. Цель задания находится в закрытой зоне. Если вас обнаружат, то вам пока в общем маскировка, сможете избежать немедленного конфликта. Окей. Да, но я наверное, смогу туда пройти. Мне надо же с доктором поговорить. Something I can help you with. Могу я у вас покупки делать? Not without dispensation from Chief Junlei, I fear. Supplies are hard to come by out here. То есть... We don't have the ability to manufacture our own medical supplies here on Groundbreaker. Regrettably, we are dependent on the board for such mundane items as bandages and antibiotics, as well as more critical resources like adequately trained staff. We'd nearly signed a supply agreement with Anticleos, but they demanded we only use their branded drugs, and that's simply not tenable. Я хочу увидеть Джесси Дойл. If only my other patients had so many inquiring after them. I'll tell you what I've told the others. The records say Miss Doyle checked herself in and requested I admit no visitors. The requests of our patients are paramount, so no, you may not see her. Странно. Если верить записям, а вы сами-то с ней беседовали? She's not my patient. I'm certain no one on my staff would falsify patient records. If that's what you're implying. А я думаю, вполне мог. Take care. Так, а как мне дальше пройти? Или там все-таки закрытая зона? Нет, пока открыта. Так, я вот с этим доктором. Так, подождите, а что у нас вообще по квесту? Местный врач уже довольно долго ждет партию медицинских автоматонов. Передать доктору новости о ее грузе. Так, значит, новости о грузе сообщаем. Can't say I've seen you before. I take it you're a freighter captain? If you're here to better yourself, you'll have to wait. We're having a spot of trouble with our delivery service. Так, Уиллер просил вам сказать, чтобы вы отцепились от него насчет груза. Уиллер говорит, что ваш груз не прибудет в ближайшее время. Ну, давайте повежливее, наверное. He must be referring to Irion. I'm sure the fool's gotten himself into another scrape. I'm beginning to wonder if I'm ever gonna get my service mechanicals at this rate. Я могу попробовать его найти. I'd be grateful if you'd spare the time. We need his delivery soon as yesterday. Last he told me, he was taking a shortcut by Scylla, an asteroid in the Charybdis cluster. That's where I'd start, were I the adventuring type. You look out though. The place is probably crawling with outlaws. Но мне сначала надо разрешение на возможность улета отсюда получить. Так, значит, я так понимаю, что дальше я пройти не смогу. Больной морпех.
Да, закрытый доступ. О, нашли картридж с удостоверением, которое можете использовать в паре с голографическим плащом. Теперь вы автоматически замаскируетесь, войдя в соответствующую закрытую зону. Отлично. Странно, что удостоверение морпеха я типа не украл, а просто взял, а все остальное здесь украсть, да? Ключу говорение достает оружием я тут постоянно. О! Медицинская карта больного. Обычные побочные эффекты, жалуются на скуку и медленно текущие дни, словно время для него замедлилось. Ага. Так межзвездная команда называет это скачковой лихорадкой. Каждый указывает кого-то, с кем можно поговорить, якобы тут больше по этой теме знает. Это вот за счет чего у нас время замедляется. Окей. Так, можем... Так, а как нам, в общем-то, маскироваться-то? Как-то маскировка-то проходит. Так, основы. Навыки, репутация. Вот, незаметность. Так, голографический плащ. Если у вас есть картридж с соответствующим удостоверением. Картридж. Автоматически замаскируетесь. То есть мне ничего делать, в общем-то, не надо. Ну, давайте тогда сохранимся. И проверим, как это работает. По идее, я могу сюда зайти, видимо. Голографическая маскировка включена. Теперь в голографический плащ вы получили временный доступ в эту закрытую область. Движение тратит энергию плаща. Когда шкала плаща опустеет, персонал двинется к вам, чтобы вмешаться. Можете решить дело словами, чтобы вновь включить плащ, но повторные допросы будут куда сложнее. Так, давайте мы даже до конца маскировку тогда используем и попробуем, посмотрим, насколько у нас наше общение прокачано. Так, значит, пока я стою, маскировка плаща не тратится. Угу. Так, когда я иду, она тратится. Так. А, давайте глянем в дневнике. А, это задание напарника. Вот, худший контакт давайте попробуем. Где-то куда нам идти надо, в ту сторону. Видите, и я так понимаю, что мы с нами три раза будут, можно будет говорить. Вот видите, внизу шкала. Так, тут, видимо, ничего важного. Меня прислала Элли. Давайте запугивание используем. Damned if I don't rue the day I saved her scrawny little hide. Inadvertently, I befriended a bloodhound in the process. All right, okay, we can discuss this like the level-headed folk that we are. Seems I've got to do something before Ellie goes jabbering my business to anyone with one ear and an intent to listen. Так. Ну, она, видимо, реально больна. The truth is, I'm not sick. А, нет. But if you repeat what I'm about to tell you to anyone, I will deny it with my dying breath. You, ain't with the board, are you? See, I owe them a lot. I might have missed a payment or two, and the other night I swear someone was following me back to my room. So I hold up here to lay low. Нет, врать не будем, наверное. Элли попросила меня помочь тебе, этим я и собираюсь заняться. Bedford's the board guy on the station. He'd know how I stand with them. If you can square things for me, I'd owe you one even bigger than Ellie owes me.
Все друг другу будут должны. А что ты натворила, чтобы оказаться в такой передряге? No, I didn't do anything. I'm a law-abiding denizen of the ship, I swear. И все же ты думаешь, что коллеги тебя преследуют? Think? No. I recognize a contracted killer when I see one, thank you. In my line of work, that's a skill you develop during week one, assuming you want to keep breathing. All right, I'll fess this part up too, if it means you'll help. Я вор. I'm a thief. I specialize in particularly high-end and historically valuable items. 3 weeks back, I caught rumor that the Blood Tear Diamond, last worn by an heiress on the Lost Hope, had surfaced for the first time in 70 years. И ты его украла. If I had, you think I'd be hiding out in the med bay? I was gonna steal it, lined up Udom as my buyer. He paid half up front to finance the operation. Let's just say things went sideways about the time I got my hands on the diamond, and it crumbled to stardust in my palm. Anywho, I barely made it out with my life, and nary a plan to make back Udom's deposit I'd spent. Хорошо, я поговорю. Thanks for helping me with the board. You're a real pal. Or I guess I should say, Ellie is one, huh? Так, окей. Давайте потихоньку уходить отсюда. О, тут можно выйти? Нет, нельзя. Так, хорошо. Я хочу до конца, как я искал, шкалу использовать, чтобы со мной поговорил кто-нибудь. Тут вот, наверное, пройти нельзя, да? Нет. А эту дверь надо вскрывать. Так, ну что? Будут со мной сейчас разговаривать? Или я могу пока просто уходить? Ага, вот. What do you think you're doing? Вот я хочу посмотреть, как это будет использовать. Так, за убеждение. Я буду убеждать просто. Так, ага, видите, один... То есть я 3 раза могу разговаривать и увеличивать свою шкалу. Окей, давайте сохранимся и дальше по медицинскому отсеку пошаримся. Тут ничего интересного. Трупешник. Опять вскрывать надо, да? Не могу вскрыть. Ладно. Ну тогда все. Отлично. Пошли расскажем чувихе, что мы поговорили. Any word on Jesse? Она задолжала коллеге, считает, что ее кто-то преследует. Я все улажу. Good luck. The board's got an office on the promenade just before engineering. You can't miss it. Окей. Так. Ну давайте посмотрим, что еще в кодексе. Плохая маскировка. Что значит плохая маскировка? Ваша маскировка с помощью плаща больше не работает, враги. Ага, да, это мы в курсе. Используйте навыки общения, чтобы избежать боя и вновь включить плащ. Временный доступ, движение вы можете решить. Так, это я все читал, допрос прошел успешно. Ну, это все я прочитал. Типы урона. Физический, плазменный. А, еще коррозийный есть и N-лучевой. Большинство живых существ изменено к плазме. Обычный урон бесполезен против брони. Понял. Пробивание при уклонении, защита при уклонении. Фига себе, сколько тут еще параметров. Всяких ослабления. Так, карта и компас. Встревоженный враг, спокойный враг, неигровой персонаж, напарник, необнаруженное важное место. Вы здесь и безнадежный. Окей, так, незаметность я все почитал, по-моему. Что мне тут еще... А, наверное, в записях надо смотреть, да. Так, вот это мне интересно, где типа искать. Нету никаких, да, указателей, понял. Ладно, худший вариант...
На Сцилле. Так туда летать надо еще. Тут надо посадочная посадка Роузве. То есть вот это я не могу использовать, пока меня не выпустят. О, с Гладис надо было поговорить. Про научное оружие. Так, давайте-ка вернемся с Гладис, пообщаемся. Что ли? Странно, что у меня не было... Yes, dearie. Нет, подожди, это я в курсе. Странно. У меня нету никаких... Оружие бездны. В одной из записей Хоторн упоминается лавка Гладис. А, в лавке Гладис. Если не факт, что сама Гладис. Может, с этим поговорить? С продавцом тогда? Quite catch that. You'll have to speak up. Glass ear. Sorry, there's a lot of static on my end. Nothing to fear. Sorry again. The sound of Groundbreaker's engines has really got to me over the years. Короче, когда человек не хочет что-то услышать, он этого не услышит. Проницательность здесь. Только на четвертый раз. Такой. Huh. Вот теперь слышу. Now that I heard. Блин, так а где в лавке Гладис тогда поговорить с кем-то? У меня указатель указывает на саму Гладис, но она мне ничего не говорит по поводу этого оружия. Странно. В одной из записей Хоторна появляется лавка Гладис. В орбитальной лаборатории Финиаса. Видимо, надо сначала выполнить задание Гладис, чтобы она со мной разговаривала по этому поводу. Только так. Ладно, значит, это мы не можем пока выполнять. Это... Надо поговорить. Давайте пока пропуск куда надо продолжим. Так, последняя надежда. Это что за... Бар? Бармен последней надежды. Грузчик. Команда грузовика. Рекламы Терра 1. Вера Криванок. Ой. Seeking relief from the heat? Till June Lay gets those radiators fixed, I've got the next best thing. Что-нибудь интересное слышала? Only the usual. Marauders all over space. You ever wonder how folk who can't figure the bleeding edge technology of a spoon can manage to get ships into space? Так, ну проблема с жару я уже спрашивал. Ну давайте поторгуем. Все у меня вроде... Я покупать ничего не хочу. У него тут только лечение, да? 10% скидка. Хлам, если только слить. Ну, так себе, короче, тут. Команда грузовика, инженер. You're spending large tonight, man. О. Just got done with a real sweet haul. Heft to Fairfield. Loads of metals and rare earths for the TNL factory. What's a rare earth? Я не могу с ним разговаривать. Так, грузчик. Тут, видимо, туалет. Не, вообще склад. Повар.
ничего интересного не расскажет. Инженер. Просто интересно, что она сейчас с туалетом будет делать. Ощущение, что она ему молится, что ли? Или просто кланяется за его долгую работу? Непонятно. Ладно. О. А что за модель космического корабля? Мусор тоже считается, да? Всего 3,80 стоит. Так, значит, тут никого интересного, кроме бармена. Ладно. Бельстрель, это что такое? You know that sound when you've snapped on an injector clip? That's how you know your weapon loves you back. I got a full line of weapon modifications I'd be happy to show you. Ну, я знаю, ну я спрошу, я вообще знаю, зачем модифицировать. Why, it gets you the weapon. Take your basic Deadeye assault. What if you like getting in close and making a lot of... Понятно. Как мне использовать модификацию? Ну, это как бы я уже все сам знаю. Я понял, здесь оружие можно будет прикупить. Крутые модификации на 3600. Нормальненько так. Детали для оружия. Хорошо, что с оружием вообще? Это у нас легкое оружие. Мне нужно длинноствольное, вот. 6 уровня. Энергетическое. Ну, у меня, по-моему, нормальное вполне оружие по сравнению с тем, что тут предлагается. У меня в... А, знаете, куда я еще хотел сходить? Вот это помещение, я вот сюда не заглянул. Куда надо? Смотрите, вот здесь вот рядом с таможней еще я не исследовал. Так что давайте вернемся быстренько. Посмотрим, чтобы быть уверенным, что ничего не пропускаю. Так, с рекламным дроном каши не сваришь. Так, вот туда мне надо. Ничего нельзя залутать, все красть надо, блин, не хочу. Я не вор, я коллекционер. О, ключ-карта «Отдохни и вали». Нет, пожалуй, тоже не будем пока красть. То есть там, видимо, какую-то дверь можно будет вскрыть с этой ключ-картой, но... Кажется, оно того не стоит. Так, тут на засове. О, тут что-то... Видите, не зря зашли. Вот еще дальше, кстати, пройти. Вот тут бы еще пройти можно. То есть вот тут на засове пройти нельзя. А здесь дальше просто нету двери, да? Хотя нарисовано, что вроде как проход есть. То есть вот как-то наверх забраться. О! Слушай, так тут прям стелс имеется. Норм. Так, пролазим. Верстак нашли. Так. Блин, а меня тут сейчас... Блин, сейчас меня тут убивать будут. Как отсюда уйти? Нет. Блин. Так,
Так, а против автоматона мне нужно электрическое оружие. Блин. Это... У меня все плазменное стоит. В секунду. Давайте вместо этого винтовку нашу поставим. Блин, это человек, правда? А как вот их изучать, интересно? Ну-ка, вот. Сильно модифицированно стреляет огромными энергетическими снарядами. Действующий эффект. Мало свободного места на диске. Ну, тут не написано его слабое место вообще-то. Ой-ой. Короче, я куда-то проник и всех убил случайно тут. Можно ли меня за это винить? Знаете, в лицо конфетку. Блин, ты чё ушел? Я так хорошо с тобой тут общался. Так, робот кого-то вообще почапал. Все, готов, походу. Я, кажется, всех убил. А мы могли быть друзьями. А я всех убил. По-моему, я не очень... Ну, они первые на меня напали. Я хотел... Я как их увидел... Вы видели? Я как их увидел, сразу вот пытался убежать, но все. Я так обрадовался верстаку найденному. Ключ-карта от ремонтного гаража. Ну, это какие-то бандиты были. Наверное, на них тоже какой-то квест будет. Но я уже. Торопыга. Собираем лут. Так, тут лишний корабль, похоже. Никому не нужный. Я бы его себе взял. Это вообще возможно? Я бы стал предводителем флота космических кораблей. Бороздил бы просторы галактики. Так, сюда тут не забраться, да? Так, ну, наверное, сейчас я еще поищу лут. Вот, переть с помощью ключ-карты. Сейчас отопрем, я еще сюда хочу подходить. Да, здесь просто выход. Окей. Здесь просто выход. Давайте тут ключ-карту используем. Посмотрим, что у нас здесь. Знакомая схема. Надо собрать по ней радиоприемник. Так, что здесь? Призматический молот. А вот, собственно, и... Научное оружие. Уникальные образцы со странными и мощными эффектами. Урон и сила эффекта научного оружия растет по мере развития вашего научного навыка. Ого. Так, давайте смотреть, что за оно. Двуручное ближнего боя. Специальный эффект нокдаун. Ну, вот это я разберу, пожалуй. Это тоже. Ну, тут обычный урон, правда? Все время мало оружия с электрическим уроном. Не знаю, плазменный резак. Я, пожалуй... Так, 143. Я, наверное, вот это оставлю. Так, давайте вот так сделаем. Энергетический урон 62, плазменный урон 143.
Ну и физически вот так. А это на ближний бой пока. Так, что тут еще интересного? Записи. Нашелся очень старый ящик Хаммерсмит, который прилежал на тронку, кто делали молоты. Продолжая изучать молот, внутреннее устройство просто потрясающее. Наружу идет какое-то любопытное излучение. У меня выпало несколько зубов. Мне снятся потрясающие, очень яркие сны. Стоило перенести молот в спальню. Из-за попытки отключить систему самоуничтожения случился небольшой пожар. Пришлось запереться в мастерской, все мои труды зазря. Это неопытный образец, просто мне не хватило ума распознать его совершенство. Молот — это урок, символ. Только сея хаос вокруг, можно превратить беспорядок в гармонию. Но я так понимаю, что если я буду прокачивать свои научные навыки, то и молот будет становиться сильнее, только вопрос, стоит ли его использовать. Пока. И не влияет ли это на вот это как раз задание, оружие бездны. О! Да, я нашел, собственно. Вот видите, отмечено, что я нашел это. Ладно, валь. А, стоп, стоп, стоп. Я хотел верстак использовать. Так. Значит, что у нас можно улучшить? Тут все модификации уже установлены. Вот эту улучшим. Нет, у нас вот это и вот это взято в руки. Значит, у меня, видимо, взято в руки то, что... Хорошо, а на броню что-нибудь можно еще? Сейчас стоит заводская бронированная пластина. Дальность под свет. Да не, наверное, оставлю все как есть. Надо отремонтировать только оружие. Сто процентов, 100%, 99%. Так, что с броней? 77%. Давайте ремонтировать. Все, пока. Меня устраивает. Отлично. Видите, не зря вернулись. Обсмотрели секретную локацию как раз. Так, пошли дальше. Тут я потрындел. Какой-то интересный грузчик выглядит. Так, тут все заперто, я так понимаю. Ой. Видимо, это по квесту все равно будет как-нибудь прийти, что-то ремонтировать. Может, я раньше времени уже прусь. Хотя вот какие-то ящички. Трупешник. Фрэнки узнал про какой-то лом неподалеку. Один из старых ангаров оказался замурован. Его нашли. Посылаю тебя разведать. Ищи панель, которая плохо держится. Нужно залезть через их койки, чтобы добраться до дальней стены. Это не туда, куда я только что вообще лазил, собственно, и проник. Не это имеется в виду. Давайте еще раз почитаем. Хотя она должна, наверное, в дневнике сохраняться. Фрэнки узнал про какой-то лом неподалеку. Один из старых ангаров, копаясь вокруг помещений грузчиков. Ищи панель, которая плохо держится. Нужно залезть через их койки, чтобы... Ну, по-моему, я как раз через их койки туда лазил. Как раз сверху. На них залез, по ним прошел. Так что это как раз
Та самая... Что он тут делал, интересно? Вот здесь, через помещение грузчиков, я как раз и проник туда. Так, ладно, пошли отсюда дальше. В медицинском отсеке я тоже потусил, да? С этим чуваком с головой луной поговорил. Что у нас дальше? Взлом. Администратор. Рядовой Тейлор. Уже несколько дней он не попадался. Что у нас за ссором канализации? По-моему, Тейлор как раз там и валяется, нет? Тема. Встреча на первопроходце. Хотя прошло уже почти 20 лет. Снова собрать старую команду. Только что из морозилки после путешествия до Дашкова и обратно. 2 года туда, 2 года сюда. Представьте мое удивление, когда мы оттаяли, и вдруг первопроходец говорит, что наша стыковка задерживается. 1 час превращается в 5, потом несколько дней. Целую неделю подождать. Права транспортников. Для сообщения больше вам недоступно при имеющихся правах. Ваша попытка открыть сообщение зафиксирована. Нифига себе. Сообщение не существует. Пока я пытался открыть его, кто-то удалил публичные записи. Корабль задержан. Если ваш корабль задержал коллеги, разговаривайте с коллеги. Их посольство – безвкусное здание напротив склада субсветутиль. Так, ну это, собственно, мы туда и идем. Ищу работу. Не везет. В моей кредитной истории даже не подотрешься. Корпоративные грузовозы отказываются меня на работу брать. 56 раз за 632 дня. Бедняга. Ладно. Так, я такой, вот это посольство. Yeah, no one wants you on Groundbreaker. These stairs are board property. Disperse now, or I'll detain you for trespassing. Oh, real scary. You're really gonna arrest us on our station? Yeah, this is Chief Junlei's ship. You don't own shit here. Step back. I'm required by board bylaws to use excessive force. The Mardets would space you for trying, you waste of O2 scrubbers. Yeah, O2 scrubbers. Look, just get out of here before I tell your captain what you've been getting up to on the clock. Ah, whatever. We got a date at the Lost Hope anyway. Is this really what you want to be doing with your life, Marcy? Guarding stairs for that walking mustache Udon fucking Bedford? I gotta get off this detail. Да, не позавидуешь ребятам. Ну, пошли общаться, почему наш корабль задержали. Солидненько, солидненько. Ah, yes. Wheeler messaged me you were coming. He must be the captain of the Unreliable, a vessel that used to be helmed by one Alex Hawthorne. And you are not he. Has... Something happened to my favorite scruffy freelancer. Ну что, будем врать? Нет, ну Финиаса Уэллса, наверное, не будем пока сдавать. Давайте просто скажем, Алекс мертв. Или нет, давайте забудьте про Алекс. Зачем мне говорить еще какие-то лишние вопросы? Зачем вы задержали мой корабль? I impounded Alex's ship, not yours. Well, I guess it's yours now if you're captaining it. It's a game we play, he and I. I ask him to turn in Phineas Wells, he tells me he will soon. I impound his ship,
He explains why he can't give me the info right now. I ask him to turn in Wells. Around and around we go. Потрясающе. Итак, насчет моего корабля. Right, right. You're going important places, I'm sure. Big, exciting, important places. There, I've removed the flag from your ship. Все, снята отметка. However, before you go, Alex promised to tell me the location of Phineas Wells. I'm sure you've seen his wanted posters all over the colony. Did Alex tell you where Wells might be? Anything at all? Нет, конечно. Почему вы думаете, что я что-то знаю про Уэллса? Well, Alex knew, or he said he did. And you have his ship. Maybe he kept some records around, or a conveniently placed note on his bedside table. Так, а зачем коллеге так нужен Уэллс? You haven't read the posters. He's a terrorist. Да, террорист, понятно, все. Так. Алекс никогда не говорил про Финиса Уэллса. Well, that's just terrible news. Law, what am I going to do now? The board will have my head. Oh, I'm sorry. This is terribly unprofessional of me. Is there anything else I might help you with? Я хочу помочь Джесси Дойлу отделать ее долгом. Miss Doyle owes the board a significant sum. Alas, the only collateral she has is her organs. Compulsory donation is quite legal in such cases. Принудительное донорство, нормально. Живой она будет стоить, да, давайте убеждение. That's not unreasonable. What guarantee do I have that she'll agree to the terms you negotiate? Мне кажется, у нее нет. Я не буду говорить, где она. Ну, потому что я скажу, где она, нафига. Мне кажется, у нее нет выбора. I quite concur. It's refreshing to deal with someone practical for a change. I will recall my collection agent. Tell Miss Doyle to report to me promptly for her first assignment. Now, is there anything else you need, or can I return to my work? Так, о чем еще с ним можно поговорить? Кое-что хочу спросить. Чем же вы здесь занимаетесь? I'm the certified representative of the board's interests here on the Groundbreaker. And their eyes, ears, and маленькие цепкие лапки. Большой начальник на маленькой космической станции. Удобно. I have few complaints. Я хочу пожаловаться. Это немножко странный перевод. Скорее он... типа, я ему сказал, что он большой начальник на маленькой станции. Но он говорит, ну, типа, да, но есть все равно некоторые проблемы. То я хочу пожаловаться. Или... грех жаловаться, скорее можно так, наверное, перевести. Как бы мне добраться до Stellar Bay? Good law! Who'd want to go to that toxic hell pit? То есть нет? No. Emphatically no. Unequivocally no. Immutably no. Дело бы просто нет, не нужно было так изощряться. Best to be clear, I believe. Конечно, здесь жарковато. Law, but it's miserable. My underarms are damp. How can I be expected to work in these conditions? Chief Tennyson is supposedly looking into the cause, but I've seen no action from her. Deplorable conduct. My superiors will be hearing about it. You can be certain of that. Зачем здесь вооруженная охрана? Oh, you've noticed my friends. Wonderful. Aren't their guns very large? У меня, кстати, по-моему, такие же усики, да? Я создавал персонажа. Чтобы вас охранять, то есть. Precisely. Groundbreaker makes much ado about its independent status and so resents any board presence, no matter how benign. А что, офис на их променаде это благожелательная инициатива? When the alternative is board guards at their gates? Yes, I do. They don't see it that way, of course. But I can't say I much care. Что это там за запертая дверь? A luxury stateroom, reserved for Chairman Rockwell's use. Председатель здесь часто бывает? Good law, of course not. He'd never set foot on this decrepit junk pile.
As this office is the primary embassy for the board on Groundbreaker, corporate bylaws specifically state a room must be maintained for the chairman's exclusive use. Ask away. Так, все. Больше мне спрашивать нечего. В запертую дверь мы не будем ломиться. С этими общаться нечего. Давайте получим уровень и сходим в другую. А, только навыки прокачать. Ужас. Так, ну что? Вот тут убеждение, видите, когда до 50 достигает какой-то параметр, уже отдельно надо прокачивать. Так, ну что, либо убеждение, броня оцепеневшей цели минус 50%, либо науку прокачать. Вот в чем вопрос. Коррозийный урон плюс 25%, N-лучевой урон плюс 25%. Интересно, у меня нет вообще ни одного, по-моему, оружия ни с коррозийным, ни с N-лучевым уроном. Ладно, давай. Я вот не очень понимаю, как вот это дополнительное в скобках. Оно работает на то, что вот убеждение, например. У меня 60 сейчас, я сейчас знаток или любитель? Я реально не врубаюсь. Почему я вот в скобках 60, но знаток не отмечен, типа? Тогда. А, я понял, как работает ингалятор этот, когда я его применяю. То есть я мало того, что применяю вот это лечение, я плюс к этому добавляю скорость перезарядки тактического замедления времени и восстановление. Вот это надо убрать вообще, мне это не надо третьим. А поставим... Давайте слезы дервиша поставим. Так, а это у нас что было? Скорость перезарядки тактического, да, давайте поставим. То есть я просто вкалываю себе это, и это сразу три препарата начинает действовать. Во как. Ну, допер к седьмой серии, нормально. Это, наверное, дальний бой. На два. Так. Легкая. У меня длинноствольная в основном. Ближний бой даже не хочу прокачивать. С ракет. Так. Область действия испуга плюс 100%. 20% вероятность, что еще испугается и сбежит на 10 после того, как вы убьете кого-нибудь из врагов. Вот, кстати, убегали. Видели иногда? Убегали. Я думал, это какой-то глюк, а это, видимо, испуг работал. Ну, давайте общение еще на 5 тогда прокачаем. Так, и... И незаметность. Технологии уже в следующем. С следующим уровнем. Have you seen this man? Reward offered for information leading to the capture of noted terrorist Phineas Wells. Разысковый дрон. Тетушкина кухня, ну-ка. Ну, как им говорить? Greeting, potential customer. Welcome to Auntie's Kitchen, a home-style consumable protein. По-моему, роботы даже озвучены как в Нью-Вегасе, да? Здесь просто торговый автомат. Автомат он запрограммирует. Потрясение от таких. Надо взглянуть, вдруг я могу починить. Simulation restored. Initiating shock subroutine. How dare you? Shock subroutine complete. Estimated guilt level of customer increased by 35%. Чувство вины повыше, у меня повысилось на 35%. Нужны ли нам белки для употребления внутрь? Вот в чем вопрос. Beginning dispensing sequence. Ну, тут нечего покупать, я думаю. Пошли дальше. Так.
Это лифт, видимо, наверх. Пока не поедем. Мы тут еще не все исследовали. Это проход, видимо. Дальше. Так, тут у нас что? Арсенал Ике. You look like someone who's taken their share of cuts and bruises. Need some armor? Maybe it's a bit second-hand, but that's only a testament to its durability. We also have a line of specialized melee weapons. For those times you have to repel boarders, but don't want to risk a bullet through the hull. Not me, but it's in my blood. After the crossing, my family worked Eridanos, indentured to the corporations. Продолжайте. I was born into corporate labor, but I'm the first one of my family to buy my way out. That's why I settled on Groundbreaker. It's the last bastion of freedom. Знаете, что у него тут на продажу? А, у него в основном броня. То есть там магазин с оружием, тут магазин с броней. Давайте все починим. Все, я думаю, можно... Не собираюсь пока ничего покупать. Так, это что? Шпратвурст, вау. If you're hungry, you've come to the right place. I've got a fresh ground batch of Spratwurst cooking. They're terrified to lock in the juices. How about a grinder's dozen? You know what sprats are? Space rats. The laboratories of Spacer's Choice found a use for this limitless frontier resource. Sprat meat is plenty tasty when properly prepared. We grind them up in sausages, then terrify them in their own juices. Звучит аппетитно. Что значит прожаренное? Terrifying is a Spacer's Choice brand secret. A mix of 13 herbs and spices. Я бы перевел Spacer's Choice, это как выбор космонавтов, по-моему. А то просто космос, по-моему, как-то странно. Она похожа на шишкачью. Absolutely not. Spratwurst and all related terms are registered trademarks of Spacer's Choice. Boar, the other meat, is a registered trademark of C&P. Everyone knows our company and theirs are nothing alike. Да, это типа как, похоже Coca-Cola на Pepsi-Cola, да? Legally? No. The terrifying method was developed and marketed by Spacer's Choice. Between you, me, and this grinder, I've been through lean times. If there's one, might be that this old space hand put a few words... Неинтересно мне про колбасу. Ну, давайте глянем, конечно, что она продает. Но, я понимаю, что тут чисто еда. Телесные показатели плюс один. Базовое здоровье. Тут не те. А вот телесные показатели плюс один. Ну ладно, не буду пока использовать все равно. Так, что у нас, куда тут еще заглянуть? Salvage and Shipping. Субсветовую утиль. Так, а кто тут рядом стоял? Охотник за ломом? Got any leads? Sublight for life. The corporation's never lifted a finger from me. Так, а с кем тут поговорить? Терминал. Мы еще лишились еще одного подрядчика. Кто-нибудь видел Хоторна? Мне нужна помощь. О, к Хагену надо. Где этот Хаген? Кэтрин приносит постоянный доход. Кстати говоря, Тобиус мне стал... Мне нужен стол побольше. Гросс на Фолбрук. Спектральная водка. Разная эротика и эротика экзотическая. Сканер показывает, что солдатики задержали контрактный корабль. Один шпрысик напел про контейнер испорченной шишкачины.
На дне каньона на Монархе. Ладно. Так, где мне с Хагеном поговорить? Где этот Хаген, блин? Видимо, где-то... Ну почему я X нажимаю, у меня достается оружие? Может, это как-то... изменить? Тобиас Аяма. Welcome to Sublight Salvage and Shipping. A legitimate business for legitimate consumers. You the one flying the unreliable? Верно, меня зовут Капитан Хо. Я буду придерживаться sure этой линии. Miss Lily has been expecting you. I'll unlock the door. Это она, Лилия Хаген. Точно. Sure am. A few years back they got me started on simple acquisitions. You know those latches they put on cargo bays ain't worth a damn? These days I stick to HQ and look after Miss Lilia. Теперь вы должны меня знать как Капитана Хоторна. Так. Симпатичный вид на поломанные, на поломанный корабль. Там какие-то... Нет, эти разные, я думал, близнецы. Офелия Суини, опасные рубежи. Хрупкие люди, отправляясь в пустоту космоса, становятся космиками и поселенцами. То есть космики — это те, кто продолжает жизнь на орбите, видимо, а поселенцы — кто на планетах. Ясно. Ну, давайте с Лилией поговорим. So you're the new captain in town. I was hoping you'd make your way to my office. Saves me the work of hunting you down. Lilia Hagen, CEO and Executive Director of Aggressive Operations. I'm guessing you already know about Sublight, otherwise you wouldn't have come. Я капитан Хоторн. Именно мне принадлежит корабль Бизнес. A little advice. Before you start telling lies, get a feel for who you're talking to. В смысле врать? Я себя чувствую капитаном Хоторном. Useful ship. Hawthorne was my contractor. I'd recognize that leaky boat of his. Да я убил Хоторна, стянул с него кожу и считаю себя Хоторном. Смотрите, чтобы Ада не услышала, как вы называете ее корабль. Is Ada still at the helm? I don't know how many times I told Hawthorne to restore that smartass to factory settings. I have a salvage job for someone light on corporate ties with a reliable set of wings, but there's a catch. If you have a nav key to Stellar Bay, the job's yours. Interested? Короче, мне надо нави-ключ получить. Что особенного в Stellar Bay? First, an embargo that's been active ever since the board pulled its forces off-world. Few regulations, plenty of freedom. And second, all the goodies that no one had time to pack. I like that initiative, but ease back on the throttle. Gladys at the Rest and Go might have what you need. Так, if there's anything еще... else, be quick about it. Time is bits. Все, я понял. Я так понимаю, Субсвет занимается не только сбором утилисырья. These days the scrap business all but runs itself. Gives me the time to expand our interests into other sectors. Where I can let my hair down. И какие же другие рынки интересуют Субсвет? Принудительное приобретение. Not all of our salvage is abandoned when we find it. Sometimes it takes a polite conversation and a shot across the bow. You know, legal formalities. Значит, вы вроде пиратов-бюрократов. Your words, not mine. Пираты-бюрократы. Насколько же организован этот бизнес? Very. I have this thing about numbers in spreadsheets, grids in general. I like to think of myself as the last honest businesswoman in Halcyon, but I'll settle for being the most organized one. Вернемся к другим вопросам. I have nothing to hide. А, все. Be seeing you. Make sure you aren't followed on your way out.
Так, отлично. Еще квестик получен. Еще не все, правда, исследовано здесь. Да блин. Пытаюсь убрать оружие, вместо этого перезаряжаю его. Так, сюда мы тоже сходили. Тут что-то интересное есть. Так, я думаю, что тут такой же терминал, как и там. Последние пользователи. Кто-то забыл выйти. Шляпа не подходит, что-то с ней не так. Сколько человек ее носило до меня? Такая у меня теперь жизнь. Если так, ладно, пусть буду лунатиком. Тогда ведь ничего от меня не останется. Мартин. А, это тот, который носит эту шляпу дебильную. Говорю же, шляпа не подходит, что-то с ней не так. Где дела, золотца? Здесь у тебя все хорошо, забрался вот написать. Сегодня техники заглядывали. Посылайте качественные товары просто космоса. Да, бедняга. Публичные записи. Мы в курсе проблемы. Поиск подрядчика. Да, субсвет утиль. С деталями к Лилии Хаген и бродяжничеству на территории коллегии строго запрещено. Ясно. Может опять с ним поговорить по поводу шляпы. Раз я тут прочитал. What can I do for you? Don't take my word. Мы не вышли из одного из общественных терминалов. Shit. Oh, shit. No, I mean, yeah, excellent. Yeah, that was intentional. As the face of Spacer's Choice, it's my honor to be a public figure. Who needs privacy? Я надеюсь, что я вот хочу в течение этой игры его спасти от этой... От этой шляпы. Что-нибудь интересное есть? Нет, только вскрывать. Ладно, пошли дальше. В этом отделении мы, по-моему, все посмотрели, да? Сюда мы заглядывали наверх, поезжали в медицинском отсеке. Мы тут все смотрели. Тут только вот не было вскрыто, правда? Тут мы тоже были. В посольстве коллегии мы были. Ну да, идем дальше, значит. News. We interrupt your regularly scheduled advertisement for the following story. Современный стальной ключ и мы. Хорошее название книги. Список ежедневных дел. Личные дела. Снова жалуется на состояние затона. Состояние променада. Боевой настрой снизился на 18% после появления Мартина Каллахана. Это точно. Нашла еще одну прослушивающую устройство в кабинете. Штука размером с мяч для тазбола. От нее провод идет прямо куда-то в субсвет утиль. Так, сообщение. Так, это из посольства. Опять кто-то прослушивает ее, надо опять коллеги, видимо. Ладно, давайте с ней поговорим. Джунлей Теннисон. I'm captain around here, but chief to my friends. Hope you don't mind. Молодо выглядит для капитана. Я капитан безнадежного, недавно освобожденного от ареста первопроходцем. Good for you. Hope you scared some sense into those bureaucrats giving you trouble. Just so we understand each other, I'm the final word on the ship. The Mardets, the crew, the engineers, their family.
А кто ее назначил, вообще интересно? Управлять. Я сделал все возможное, чтобы сохранить порядок. Don't go making trouble, and chances are you won't find any. That's how I like it here. So what brings you to Groundbreaker? I'm curious, even though 9 times out of 10 the answer is just passing through. Да я просто прохожу мимо. Statistics don't lie. Ну хотя они должны, конечно, тут должен быть вариант просто проездом. Makes it hard to trust outsiders. You seem different, so welcome aboard. Говорят, у вас проблемы с перегревом. Groundbreaker's radiators need replacement parts. They're dumping superheated air into my ship. Почему их еще не починили? Only the board has access to new parts, and I won't let them swindle me into a corner. Никакие компромиссы невозможны. Every time I give in to the board, Groundbreaker loses its freedom. Soon there won't be anything left. I can't allow that. The board isn't helping, and my resources are spread thin. If I don't get those radiators back online, Groundbreaker, everyone aboard, will be cooked alive. Вам нужен наемник, чтобы это решить. Я не очень дорого беру. Reasonable, huh? That's the best news I've heard all day. According to my grandmother's old schematics, the parts we need should be in the back bays. Где это вообще? Sorry, I forget not everyone knows this ship like I do. The back bays are on a lower deck, long abandoned and a haven for miscreants now. Где в другом месте детали не достать? In Halcyon, new parts come by way of interstellar freighters from Earth, and the board monopolizes that kind of trade. That means I'd have to negotiate with the board. I've already given them the shops, the docking fees, and a damn embassy. Их переговоры похожи на бюрократический заговор. And while I'm captain of the Groundbreaker, it falls to me to preserve this ship's independence. Вы пытаетесь кого-нибудь туда послать за деталями? Uh-huh. One of my engineers, plus a small security detail. They didn't come back. I can't afford to lose any Mardits on this job. No offense, but a freelancer like you is more dispensable. Это точно. Все нормально, nice да. And pragmatic. Thanks for understanding. Все, видите, я прагматично отыгрываю свою роль капитана Хоторна. Может обсудить с теми, кто живет внизу? Those idiots are immune to reason, and they don't much care if the station melts to pieces. They're content to die last. If you could find some way to solve this without violence, I'd prefer that. But more than anything, we need those parts. Okay. Хорошо, я принесу. Once you've obtained the parts, we can proceed to the next phase of repairs. Так, а можно еще о чем-то поговорить? Каково это командовать станцией? Everything down to the circuit boards is past warranty, so I have the pleasure of making life or death decisions on a shoestring budget. Plus, there's no time to train my successor or document fixes in a way that anyone outside the family would understand. Корабль — это семейное sure дело? The Tennysons came over on the Groundbreaker. My grandmother, Chief Gaying, kept it together during the crossing and until she died. Понятно, теперь как она стала. I was promoted only recently, when my mom died. Then I took the leap from Chief Engineer to Captain. Все сильно изменилось, когда вы стали командовать. It was different knowing that I couldn't turn to anyone who could answer the tough questions for me. Maybe you can see why I'm protective of Groundbreaker. This ship is family. It's got tinkerings and bypasses that only Tennysons know about. Где у вас механизм самоуничтожения? I hope that was a joke, Captain. I really do. I gelded that thing years ago. Now it brews a stim that goes down stronger than Nan or Spank. Family recipe. Вот, вы разве не слишком молоды? You see any bite-sized Tennyson children running around? I didn't think so. The next captain won't have my heritage. I'll have to foster that talent from somewhere. It's only a question of when. Я думаю, что нам надо стать капитаном. То есть у меня, наверное, будет какой-то выбор между коллегией... Ну, короче, посмотрим. You're right, I don't. The board is after two things, bits and power, and they only get it by sticking their nose where it doesn't belong.
Нам не слишком нравится у дом Бетфорд. I like to think of myself as a nice person, but if that gaudy embassy of his was on fire, I might hold my breath a moment before activating the sprinkler system. The board wants control over Groundbreaker, and leeches like Udom Bedford will do anything to please their corporate masters. Как вам удается держать коллегию на безопасном расстоянии? But I can also be a real hard ass. It'd be a joy if I could kick out the corporate merchants and reclaim the docking fees in my lifetime. Too much of Groundbreaker's income is flowing in the wrong direction. I'd like to see that change. Ладно. You've got my attention. Я выяснил все, что хотел, в принципе, и, пожалуй, на этом серию закончу. Опять было много разговоров, прогулок по карте. Я так понимаю, что спуск в затон вот тут вот будет. На этом лифте. Тут еще надо будет исследовать, но это уже в следующей серии. Спасибо, что смотрите, спасибо, что комментируете. Играйте в умные игры. Всем пока. Спасибо, что досмотрели до конца. Я Алексей Халецкий, тот, кто сделал это видео. Пользуясь случаем, хочу попросить вас поставить лайк, оставить комментарий и поделиться этим видео со своими друзьями или в социальных сетях. А также посмотреть другие мои видео, ссылки на которые вы видите сейчас на своем экране. Играйте в умные игры и всем пока.